помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется. Это так сильно похоже было на то, что я переживал. Я просто возмутился, я просто сказал: Господь, этому должно прийти конец. Этому должно прийти конец. Я просто возмутился, я заявил Господу. И эта женщина, поймите, ее дочь, она бесновалась. И знаете, как мать переживает за своего единственного ребенка, когда она видит, что он мучается. Вы можете представить, да? И вдруг она слышит, что ходит какой-то Иисус, который исцеляет и освобождает. И у нее появился шанс, у нее появилась надежда, которая побудила верить. И эта женщина нашла Иисуса. И Библия говорит, она неспокойно молилась Ему, не тихо в кулачок, она кричала: Иисус, сын Давидов, помилуй мою дочь. Она орала просто. И вы знаете, что делал Иисус? Он полностью включил игнор. Он полностью включил игнор. Знаете, что такое, когда женщина волает, идет и кричит? Когда у нее сердце просто обливается кровью из-за того, что ее дочь страдает. И вот ответ идет. Она просто кричит за ним. Женщины, вы знаете, как вы можете кричать, когда беда приходит или опасность? Мои барабанные перепонки не выдерживают это. Иисус просто шел. Ученики смотрят на эту женщину, смотрят на реакцию Иисуса. Иисус ноль никак не ведется. Эта женщина продолжает идти и орать буквально. И вдруг ученики сказали: Иисус, ну скажи хоть что-нибудь, достало уже. Иисус, ну скажи хоть что-нибудь. Смотрите, она продолжает кричать. Иисус не обращает на нее внимания и начинает общаться со своими учениками. Начинает общаться со своими учениками. Но он не отвечал ей ни слова. Ученики его, приступившие, просили его: ну прогони ее, отпусти ее, потому что кричит за нами. Он же сказал в ответ: я послан только погибшим овцам дома Израилева. Она не входит в мое расписание. Все, это не ее время. После креста язычники будут исцеляться. Но сейчас моя миссия не включает в себя эту женщину. Ее время еще не пришло. Но эта женщина, она не отступала. Ее не волновало расписание неба. Ее волновала ее дочь. Поэтому она своей верой изменила расписание неба для себя. Вы представляете, вот то, что я называю вера, как неотступность. Не просто наша вера, которой мы живем, не просто дар веры, как Духа Святого, а вера, как неотступность. И эта вера, как неотступность, изменила расписание неба. И вы помните, она не ушла, когда Иисус сказал, говорит, это хлеб, это исцеление принадлежит детям, а не собакам. Он говорит, не вопрос. Но и собаки едят крохи, мне нужно только немножечко, чайная ложечка. И вдруг Иисус просто опешил. Он увидел, что эта женщина не отстанет. Это неотступная вера, это высокий уровень веры, который меняет расписание неба и высвобождает силу Божью. Вы понимаете? И эта женщина, Иисус просто встал, и он был в шоке. И он говорит, у тебя великая вера, женщина. Иди, женщина, дочь твоя свободна. Вы понимаете? Из-за одной женщины расписание неба было изменено. Вот что такое неотступная вера. Поэтому вот что я говорю. Если вы хотите иметь реальность Бога в вашей жизни, переживать Его Царство, проявленное в вашей жизни, перестаньте первое что? Угождать людям. Один человек слушал, два. Первое, какой пункт? Угождать. Перестаньте угождать людям. Второе. Культивируйте жажду по Богу. Культивируйте жажду по Богу. И когда мы говорим о жажде, это тоже неспокойное состояние. Вы понимаете, когда вы жаждете, вы в поиске. Когда вы жаждете, на самом деле, вы ищете, где попить. Вы понимаете, вы ищете, где остановиться, где купить, где попить холодненького, вы ищете. Вы в поиске. Вы не в спокойном состоянии.
Вот почему, когда я говорю, что церковь, которая двигается в реальности Божьей славы, это неспокойная церковь. Люди, которые двигаются в реальности Божьей славы, это неспокойные люди. Я не говорю о каких-то психических расстройствах, вы понимаете, да? Я говорю о состоянии сердца. Они живые, они реальные, они настоящие, они проявляют себя. Вы понимаете? Третье, что? Вера. Вера как неотступность. Вера как неотступность. Аминь. Вера как неотступность. Ага. О, Иисус. Деяния 10 глава, 38 стих. Можете не открывать. Там вот что написано. Как Бог Духом Святым и силою помазал Иисуса из Назарета. И Он ходил, благотворя и исцеляя всех, обладаемых дьяволом. Потому что Бог был с ним. Это очень важный момент. Почему Иисус это делал? По одной простой причине. Во-первых, Он был помазан Духом Святым, Он был помазан силой Духа Святого, и Бог был с Ним. И Бог был с Ним. Вы знаете, что есть разница, когда ты ходишь с Богом, и когда Бог начинает ходить с тобой. Есть разница, друзья, когда ты ходишь с Богом, и когда Бог начинает ходить с тобой. Это не одно и то же, может быть, вы не задумывались. Потому что, когда Бог, смотрите, когда вы ходите с Богом, это затрагивает только вашу персональность. Вы переживали такие вещи, когда на служении, я не знаю, как у вас иногда это бывает, вот, вообще, может быть, вы видели в Торонто аэропорт, то есть, или еще где-то, вот, я лично в своей жизни переживал это тоже, вот. Ты стоишь на служении, поклонение, прославление, вокруг тебя кто-то плачет, рыдает, его Бог касается, а ты стоишь по пояс деревянный и думаешь, а мне ничего не касается. Было у вас такое? Вроде бы одна песня, одно поклонение, одно прославление, ты не грешник. То есть, но его Бог касается, он что-то переживает, какие-то взаимоотношения с Богом, его трогает, его душа изливается, ты рядом стоишь в 30 сантиметрах от него, а ты этого не переживаешь, то, что он переживает этот человек. Или наоборот, ты переживаешь, а люди стоят и вообще смотрят на тебя. Ой, а что ты переживаешь-то? Говорят, ребята, вы что, такое присутствие, я Бога переживаю. И ты плачешь весь в слезах, в соплях просто, и ты просто перед Господом, ты думаешь, ребята, разве этого не слышите, вы не видите этого? Они стоят, говорят, да вы что, ребята, я такой наполненный, я такой это... Они смотрят на тебя, классно тебе, и мы этого хотим. Бывало такое с вами, нет? Ну, вы понимаете, о чем я говорю? Это говорит о том, это когда мы ходим с Богом. Когда мы ходим с Богом, это затрагивает нашу персональность. Это бытие, можно написать, бытие, 5 глава, 24 стих написано, и ходил Енох с Богом. И что? И не стало его. То есть Бог взял его в свое присутствие. Вы понимаете, когда мы ходим с Богом, это наша ответственность. Когда мы ходим с Богом, Бог берет нас в свое присутствие, мы переживаем Его присутствие. Но это наша ответственность. И это наша жизнь ходить с Богом. Это инициатива. Помните, 2 книга Паралипоменон, 15 глава, 2 стих. Помните, что там написано, Павел? Правильно. Бог с вами, когда вы с Ним. Вы понимаете? Бог будет с вами, когда, во-первых, вы будете с Ним. То есть инициатива, чтобы Бог ходил с вами, исходит от вас.
Когда вы начинаете ходить с Богом, и это ваша ответственность, вы каждый день ищете Его лица, вы каждый день простираетесь к Нему, вы желаете Его всем своим сердцем, и вы переживаете Его присутствие, потому что Он персонально берет вас на третьи небеса, Он приходит к вам лично, вы понимаете, вы общаетесь с Ним, вы переживаете, другие могут не переживать, но вы ищете Господа, вы понимаете, это ваша ответственность, это то, когда вы ходите с Ним, и когда вы в постоянстве ходите с Богом, однажды Он пойдет с вами. И вот когда Он пойдет с вами, это уже будет затрагивать не вас. Люди будут смотреть и говорить: вау, Бог с ним. Потому что Его сила, Его слава будет проявляться. Но это будет тогда, когда мы берем ответственность ходить с Ним. Однажды Он пойдет с вами. И это затронет десятки, сотни и тысячи людей. Вы понимаете, так было с Иисусом. Иисус до своего крещения, до своего публичного служения, что Он делал? Он искал Господа, Он ходил с Ним. Но однажды Бог пошел с Ним. И Писание говорит, Он был помазан. И Он ходил и исцелял. Он изгонял бесов. Он воскрешал мертвых. Почему? Бог ходил с Ним. Но вначале что? Он ходил с Ним. Вы понимаете, да? Поэтому очень важно. Он был 100% Бог, и Он был 100% человек. И не забывайте это, что все 33 года Иисус был 100% человеком. Он был 100% человеком. Ему нужна была сила Духа Святого, как и нам сегодня. Божественность Иисуса Христа была явлена в Его сверхъестественном рождении и Его воскресении. Вы понимаете? Но все эти годы Он был 100% человеком. И Он говорил о себе как о Сыне человеческом, а не как о Сыне Божьем. Это бесы проявлялись и говорили: мы знаем, кто ты Сын Божий. И Он запрещал им. Но Он утверждал: я Сын человеческий. Вы понимаете? Вы со мной здесь? Иисус является 100% Богом и 100% человеком. Слово стало плотью и обитало среди нас, полное благодати и истины. Вы понимаете? Он был 100% человеческая плоть. Он был искушаем во всем. Прелюбодействовать, грешить. Он был искушаем во всем. Точно так же, как вы и я. Но Он не сделал никакого греха. В Нем самом не было греха. Вы понимаете? Вот почему Он может теперь помогать нам, потому что Он знает все, что мы проходим в нашей жизни. Он был искушен во всем, поэтому Он и будет судьей над всем человечеством. И ни один человек не скажет: Господи, но я был слаб. Он говорит: я знаю, что такое быть слабым. Я знаю. Вы понимаете? Поэтому ни один человек не оправдается перед Ним. Ни один грешник не оправдается перед Ним. Ни один святой не оправдается перед Ним. Что ты делал со своей слабостью? Ты бежал ко мне. Ты просил прощения. Ты просил помощи у меня. Ты просил благодати у меня. Вы понимаете? Аллилуйя! Аминь. Теперь позвольте мне. Это как немножко учение, но это нормально, друзья. Я просто хочу, чтобы мы уехали, потому что я верю, что Бог желает сделать сдвиг в вашей церкви. Бог желает сделать сдвиг в вашей церкви. Бог желает сделать сдвиг в вашей жизни. Вы слышите? Я просто чувствую это, я верю в это. Потому что в первый день служения, когда мы здесь поклонялись, Бог начал говорить ко мне определенные вещи относительно вас. И я чувствую, что Бог желает перевести вас на новый уровень. Бог желает перевести тебя на новый уровень. И все это время, я просто верю, Юрий, что все это время, это было время подготовки. И ты был испытан, ты был проверен, и Бог доволен тобой. И ты просто ты был утвержден как служитель в это время.
И Господь просто говорит, что Его благодати достаточно для тебя, что Он переводит тебя на новый уровень влияния. И по мере того, как ты будешь оставаться, продолжать верным в служении тем людям, которые Он дал тебе, Он будет расширять твое влияние в этом городе. И границы твоего влияния. И Он будет говорить в твое сердце, как это сделать. Друзья, Бог хочет просто передвинуть вас. Он хочет сдвинуть вас. Он хочет сдвинуть вас. Как ходить с Ним? Позвольте мне просто прочитать вам Матфея 16 глава, 24 стих. Матфея 16 глава, 24 стих. Есть вещи, которые, знаете, Бог имеет в планах. Вот то, что я сделал сейчас. Но нужно высвободить Слово. Бог никогда ничего не делает в Духе, если Он не высвобождает Слово. В Духе может что-то происходить, и вы можете чувствовать. Но кто-то должен прийти и высвободить Слово. И высвободить Слово. И тогда начинается творчество. Дух Святой всегда приходит на Слово. И там начинается Божье творчество. Матфея 16 глава, 24 стих. Тогда Иисус сказал ученикам Своим: если кто хочет идти за Мною, отвергни себя и возьми крест свой, и следуй за Мною. И следуй за Мною. Аллилуйя. Это то, как я объясняю, что значит ходить с Ним. Наша ответственность. И вы знаете, я сам раньше думал, что отвергнуть себя, да, самоотречение. И часто вот я так думал, и христиане думали, это мы должны просто отвергать плохое ради Господа. Вот то, что у нас есть плохое, мы это отвергаем ради Тебя, Господи. Мы ненавидим это, Господи. На самом деле, друзья, здесь совсем другой смысл. Господь говорит, что вы ради Господа отвергаете хорошее, то, что проявляется благословением для вас. Ради Него вы отвергаете. Самоотречение – это когда вы не отвергаете плохое ради Господа, а когда вы отвергаете хорошее ради Господа. Вы понимаете? Например, еда – это благословение. Кто из вас любит вкусно покушать? И вы представляете, что происходит, когда вы говорите: Отец, я буду 3 дня в посте, чтобы искать Твое лицо. Ради Господа вы отрекаетесь от того, что является благословением Божьим для вас. Вы понимаете? Сон – это благословение. Да? Вы понимаете? И что вы делаете? Это благословение, это от Бога. И вдруг вы говорите: Господи, я просто беру обед, и я буду вставать на 2 часа раньше, чтобы искать Твое лицо. Я буду делать это месяц ради Тебя, Господь. И вы просто делаете ради Него. Вы понимаете? Брак – это благословение. Молодые люди, вы не в браке еще. Это благословение. 100% это благословение. И вдруг кто-то говорит: Господи, ради Тебя я даю обет безбрачия на 3 года. Я не буду смотреть в сторону парней, я не буду смотреть в сторону девушек. Я обязуюсь служить Тебе. Я пойду на миссионерское поле. Я просто буду 3 года служить Тебе. Я не буду забивать себе голову. Вы представляете? Обет безбрачия. Обет безбрачия. Сейчас это так не популярно, друзья. А первые христиане делали это. Первые христиане делали это. Они объявляли обет безбрачия. Кто-то делал на всю жизнь, кто-то делал на 5 лет, кто-то делал на 10 лет. Они объявляли для того, чтобы служить Господу. Вы понимаете? У нас даже об этом не говорится. Ради Господа. То, что является хорошим ради вас, вы ради Господа
отрекайтесь от этого. Понимаете? Вот что такое самоотречение. Не плохое отбрасывайте, а хорошее ради Господа. Вот что имел в виду Иисус. И последнее он говорит: берите крест свой. И крест, вы знаете, что такое. Это место суда, смерти и греха. И мы ответственны за греховные желания и действия в нашей жизни. Мы несем ответственность за мысли, которые приходят в нашу жизнь. Аминь. Вы понимаете, да? Мы не можем запретить греховным мыслям приходить, но мы можем запретить размышлять нам над этими мыслями. Мне нравится, как Кеннет Хейген давно сказал эту вещь. Точно так же, как вы не можете запретить воронам летать над вашей головой, так вы не можете запретить дьявольским мыслям приходить в ваш разум. Но точно так же, как вы можете воронам запретить свить гнездо у вас на голове, точно так же вы можете запретить этим мыслям оставаться внутри вас. Вы понимаете? И мы должны просто быть внимательными к тому, что посещает, что входит и что выходит из нас. Поэтому на самом деле, друзья, Галатам 6 глава, я буду заканчивать, и мы сделаем что-то очень серьезное. Галатам 6 глава, очень хорошее сделаем. Серьезно, хорошее сделаем. Галатам 6 глава, смотрите, что здесь записано. Это все к тому, что я говорю, как ходить с Ним. И будет последний пункт еще. 7-8 стих. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то, что и пожнет. Сеющий в плоть свою, от плоти пожнет тление, а сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную. Друзья, я хочу вам сказать одну вещь. Помните, в Бытие Господь сказал, что закон сеяния и жатвы, он не вечен, да? Бог сказал, закон сеяния и жатвы, он не прекратится, он сказал. Он не прекратится. И это не только в физическом, но также в духовном. Вы знаете, что сегодня вы имеете то, что вы посеяли вчера в свою жизнь. Вы и я, мы ответственны за то, что мы имеем сегодня в нашей жизни. Вы понимаете? Завтра мы пожнем то, что мы посеем сегодня. И это наша ответственность. Это закон сеяния жатвы, он не отнимется. И это наша ответственность. Что я сегодня сею в моей жизни? Куда я сегодня сею в мою жизнь? В плоть или в дух? В Царство Божие или в этот мир? Поэтому давайте повторим вот эти пункты. 4 пункта. Первый пункт. Для того, чтобы иметь реальность Божьего Царства в нашей жизни. Бога в нашей жизни. Первый пункт какой? Перестать угождать людям. Второй пункт. Жажда. Третий пункт. Вера как неотступность. Четвертый пункт. Ходить с Богом. Ходить с Богом. И последний пункт. Никогда не сдаваться в своем посвящении Богу. Никогда не сдаваться в своем посвящении Богу. Вы знаете, что у каждого есть искушение сдаться. У меня было несколько искушений сдаться. Вы понимаете? Я убежден, что у каждого есть искушение сдаться. Да ну его, Господь. Я устал. Друзья, никогда не сдавайтесь в своем посвящении. Я приведу вам сейчас строки из одного дневника. Дневника великого мужа Божьего, который просто... Бог использовал его очень сильно в пробуждении Великобритании. В 18 веке, 19 веке. Джон Уэсли. Бог использовал его очень сильно.
И это изменило нацию, это спасло Англию от кризиса экономического и духовного. Потрясающие вещи. Потрясающие вещи. Я не знаю, насколько вы знаете, как это все произошло. Но я хочу вам просто прочитать из его дневника несколько строк. По поводу к этому пункту. Никогда, никогда, никогда не сдавайтесь. Можно? Разрешаете? Это будет весело, друзья. Из дневника Джона Уэсли. 5 мая, воскресенье утром, проповедовал в церкви Святой Анны. Меня попросили больше никогда не возвращаться. 5 мая, воскресенье вечер, проповедовал в церкви Святого Иоанна. Диаконы сказали: убирайся вон и держись подальше. 12 мая, воскресенье утро, проповедовал в церкви Святого Иуды. Туда возвращаться тоже нельзя. 12 мая, воскресенье вечер, проповедовал в церкви Святого Георгия. Снова вышвырнули вон. 19 мая, воскресенье утро, проповедовал в церкви Святого какого-то еще. Диаконы созвали специальное собрание и запретили мне приходить. 19 мая, воскресенье вечер, проповедовал на улице. Прогнали с улицы. 26 мая, воскресенье утро, проповедовал на лугу. Слуга пришлось убежать, потому что во время служения отвязался бык. 2 июня, воскресенье утро, проповедовал на окраине города. Прогнали прочь с дороги. 2 июня, воскресенье, дневное богослужение, проповедовал на пастбище. 10 тысяч человек пришли меня послушать. Аллилуйя. Так началось пробуждение Уэсли, которое затронуло всю Великобританию. Понимаете? Так началось. Если бы он сдался. Если бы он сдался. Если бы он сдался. Не сдавайтесь. Не сдавайтесь. Не сдавайтесь в своем посвящении Богу. Не сдавайтесь. Аминь. Аминь. Давайте встанем на наши ноги. Аллилуйя! Аллилуйя! И, друзья, вот что я хочу сделать сейчас. Если вы хотите больше, чтобы Бог просто пришел в вашу жизнь, я верю, что должен произойти этот сдвиг. Я просто верю. Я хотел бы высвободить это. Я хотел просто возложить руки на вас. Я хотел просто высвободить этот сдвиг в вашей жизни. Бог знает ваше сердце. Бог видит все. Вы слышали только что Слово Божье. Это не просто так. Это то, что было в моем сердце. Это то, что я верю, родилось в моем сердце. Можно написать еще какие-то пункты, я не знаю. Но я делюсь тем, что я знаю. То, что мне открыто. Но я верю, что Бог может сделать этот сдвиг в вашей жизни. Просто возьмите это сейчас. Это важный момент для вас. Это просто важный момент. Это не вопрос чувств. Вы знаете, что происходит сейчас в вашем сердце. Вы слышали Слово. И вы знаете, что Дух Святой говорил вам через это Слово. Просто возьмите это сейчас. Примите. Бог готов прийти на ваше сердце сейчас. Высвободить это. Просто высвободить это на вас. Чтобы вы больше не остались прежними. Чтобы вы больше не остались прежними. Я не хочу приезжать в места какие-то и просто умничать и делиться. Я спрашиваю: Господь, что ты хочешь для этих людей? Господь, что ты хочешь для этих людей? Все эти дни я просто спрашивал в моем сердце: Бог, что ты хочешь? Я не просто хочу слетать в Канаду, увидеть моих друзей. Господь, что ты хочешь сделать здесь? Что ты хочешь сделать здесь? Я хочу видеть, как твоя работа двигается. Я хочу видеть людей, которых ты избираешь. Я хочу видеть людей, которых ты зажигаешь. Я хочу видеть народ, который встает здесь и начинает нести твое царство. Господь, показывай людей, помазывай, Господь, их, высвобождай их, совершай работу с ними. Господь, пусть они не останутся прежними. Аминь. Я верю, что Бог, Он просто готовил эти дни.
Это не просто было хорошее время, когда мы были вместе, ели, кушали, слушали Слово. У Бога есть намного глубокие планы на вас. Вы очень важны для Бога. Вы не простые смертные здесь, в Канаде. Вы не простые люди. Я не говорю, что вы там супер-пупер какие-то. Вы должны знать ценность вашу в глазах Бога. Вы особенные. И у Бога есть ставка на вас. И никто не сможет сделать этого, кроме вас. Поэтому Он доверяет вам. Он верит в вас. Он любит вас. Он за вас. И Он хочет перевести вас на новый уровень близости с Ним. Если вы когда-то только слышали Его, Он хочет, чтобы вы увидели Его. Если вы когда-то видели Его, Он хочет, чтобы вы рассматривали Его. Если вы когда-то рассматривали Его, Он хочет, чтобы вы переживали Его объятия, осязали Его. Он желает перевести вас на новый уровень. Аллилуйя. Аминь. Наташа, ты можешь стать за клавиши, пожалуйста?